Ну как дела обстоят с травой, Мартусик? Трава еще есть? Так, да, делают. Так достают. А, ты маленько бездельничать начала, да? Ну как бездельничать? Вот так вот она ее грызет, играет. Потом мне приходится подметать. А раньше ты как боялась каждого шороха. Встать лишний раз с пола боялась, да, лежала молча. Все страшно было, каждый шум. В руки возьмешь, пакетик возьмешь, и то страшно. Вдруг обидят, бить будут или чего. А сейчас вот так вот уже. Маленько играем, маленько бездельничаем, развлекаемся как можем. Ой, Машута, голосок сегодня появился, да. Как будто бы я думал, что ты простыла, но сегодня вроде все хорошо. Кричишь, разговариваешь, как раньше, на должном уровне. Как вы день провели? Ой, какая ночка, да, у нас была. Прогноз был у нас до минус 39. Ну, конечно, не было 39. Но больше 30 было. Холодно, да, холодно. Ты что здесь гребешься? А, ты в туалетик. Молодец, молодец. Такая скромница, девчонка. Все раскидано вон. Это тут, трава тут. Девушка. А? А девушка? Девушка-скромница. Какая была? Боялась всего. А, девушка-скромница. Ты туда в туалет случайно не ходил? Эти вы грызете с Машей бесконечно. Верхний все уже погиб. Окончательно, походу. Все. Листиков нету. Но эти-то, конечно, вы не грызли, но почему-то эти погибли. А может, мэр его удобрил несколько раз. Неизвестно. Но вроде вообще-то не пахнет. Ведь если бы ходил, все равно пахло бы. Если бы удобрял бы. Ну и пахнет. Ему на улице-то не хватает запаса, чтобы там брызгать. Он дома-то не ходит, специально сейчас бережет. Да, Машутка? Дома не ходит, бережет на улице, чтобы там как можно больше в дровянике углов мест сделать своими. Чтоб чуяли, что он хозяин. Мэри, ты сегодня первый. Что с тобой случилось? Что с тобой случилось, Мырка? Ты такой голодный сегодня? Надо же, что такое? Сам на диване вперед, даже Маша ушла, пока накладывал. Мартусик, кушай, Мартусик. Маша, Маша. Да тебя-то я не забуду, точно не забуду. Однозначно тебя как забыть? Ты своим голоском не дашь себя забыть. Вот, Маша, вот твоя. Кушайте. Кушай, куколка. Все? Марта, почистила? Стекло-то у нас какое, ребята, с вами грязное, 2 полоски. Завтра будет потеплее, завтра мы его протрем. Забыл я маленько протереть. Когда последний раз протирали, дней несколько назад. Запачкалась, закоптилась немножко. Как хорошо, вот так на таком расстоянии стою и прямо это... Ноги прямо обжигает. Как чудесно. Как чудесно, как тепло. Кушайте. Мэр, Марта, на улицу. Маша отдыхать. Что такое? Ты сегодня такой голодный? Из-за Машей даже доел. Зализываешь. Ну, зайчик как проголодался. Это что такое? Ты чувствуешь холод такой на улице? Готовишься к чему-то? Прям как старается, доедает. Все, подбирай. Последние крошки. Все, чтоб чистенько было. Вот. На окошечке сидит, куколка смотрит. Что там на улице-то происходит, да? На улице хочешь? На ручках пойдем? А? Сносить тебя? Посмотришь, подышишь. Ты же захочешь бежать лапами. И так голосок у тебя пропадал. А простывать нельзя. Недовольна. На улицу хочет. Весна идет, весне дорогу, да, Маша?
На улицу хочу. Дождаться не могу, когда придет май месяц, и птички зачирикают и будут летать. И травка зеленая станет. Кто сегодня самый шустрый? Смотрите, как дверь у нас замерзла, течет с вами. Давайте, кто самый шустрый? Ух, еще и замерзла. Бегом! Бегом, бегом, Марта! Кто первый? Марта направо, мы налево. Ты мэр первый? Испугался даже. Эй, зайчик ты. Все, маникюрный салон пошел по своим делам. Давай, развлекайся тут. Тут сейчас единственное место, где можно погулять, да? Где снега нету. Везде снег. Так, это мы не роняем, мэр. Не надо ронять, иди дальше, проходи. Вот придумал он все, вот так вот идет. Они ему покоя не дают, он роняет эти досочки. А я их поставил, чтобы снег не вывалялся. Пленка-то короче. В следующую зиму надо взять пленку и до конца будет делать. Я попробовал, думал, рваться будет. Вот эта вот строительная пленка, вот она так натянута. Вон снег как давит. Прямо видно, как давит. Но она не рвется. Прекрасно. Следующую зиму надо полностью от верха до низа закрывать. Чтоб было хорошо им тут. Чтоб было хорошо, да, мэр? Вот так вот так. Да, так? Натрешься, чтоб знали, что ты тут охрана. А сама лапку поднимает, мерзнет. Охрана-то. О, ворона там сидит на дереве. Марта, домой. Мыр, догоняй. Мырка. Мыра. Мырка. Бегом. Марта, домой. Мыр. Заходите. Марта. Завтра уже потепление постепенно пойдет. Все уже, морозы отступают там. Ну, минус 10 будет. Это уже нормальная температура, более-менее, да, Марта? Мне вот интересно, вы, наверное, тоже замечаете, столкнулись с той проблемой, что кормов нету. Вот мы сухим кормом, вот, Purina One, покупали, кормили. В принципе, все ели, аллергии не было. Да, он, как говорится, из серии все-таки там, ну, ближе к эконом-классу, но вопрос такой интересный, что нету, не стало. Вы, наверное, тоже сталкивались с такое, что какие-то корма исчезают. Вообще не рекомендуется переходить, конечно, с одного на другой. Но вот сколько я смотрю, пока брит, он никуда не девается. Для сравнения, та же упаковка в 2 раза дороже, вот тут у нас, по крайней мере. Если Purina берешь, вот там 1,5 килограмма, там по акции 300 рублей, то тот же брит стоит 500-600. Да, Марусик, что тебя Маша интересует? Маша куда-то пошла за диваном, она и так углами ходит от вас. А вы подкарауливаете ее, мэр. Я понимаю, ты хочешь поиграть, побаловаться, мальчонка. Но Маша же это, она пожилая девушка у нас, взрослая уже совсем. Она не до игр, ей, у нее нету в голове такого. Ей не нужны никакие игры. Такой спрятался хитрый. Мэр, Марта, Марта, там назревает что-то. Надо разобраться. Посмотри, обрати внимание. Вон он какой, хитрый. Мырка. Он сейчас не будет, раз я говорю. Мэр! Это разбойник. Не хочет она с тобой играть. Бритика будем пробовать, если не будет совсем. Пурины. А? Ну, я надеюсь, может, это временно. Все-таки привезут. Да. Мырусик, Мартусик. Вы все вдвоем. А Машу вы к себе не берете. Но она, конечно, к вами не рвется. Но вы все вдвоем, все вдвоем.